Новая серия начинается с неожиданного телефонного звонка посреди ночи. Получив таинственную информацию, Серхат начинает думать, что наконец приблизился к Ниджату как никогда раньше. Но в то же время он понимает, что все это может быть тщательно подготовленной ловушкой. Ведь Неджат – опасный и расчетливый противник, который всегда продумывает свои шаги на несколько ходов вперед. Несмотря на риск, Серхат решает действовать. Он чувствует, что это может быть шанс, который нельзя упустить. Однако Зейнеп все больше переживает за него. Она боится, что Серхат втягивается в слишком опасную игру, последствия которой могут быть непредсказуемыми. Но решительность, которую она видит в его глазах, одновременно пугает ее и делает ее любовь к нему еще сильнее. Для Зейнеп теперь нет дороги назад. Она твердо решила идти рядом с Серхатом и поддерживать его, что бы ни случилось. Однако их крепкий союз начинает вызывать новые проблемы вокруг них. Их близость становится причиной новых напряжений и конфликтов. Особенно тяжело с этим смириться Илкиму. Резкое возвращение Зейнеп в их жизнь вызывает у него сильную ревность и страх потерять отца. Постепенно его гнев и обида начинают расти, и он начинает предпринимать все более резкие и неожиданные шаги. Именно в этот момент формируется новый план, который может серьезно угрожать счастью Зейнеп и Серхата. Тем временем Неджат понимает, что Серхат все ближе подбирается к нему. Чтобы использовать эту ситуацию в свою пользу, он начинает готовить еще более масштабную и опасную игру. В центре его нового плана снова оказывается Берак. Неджат прекрасно знает, что самое слабое место Серхата – это его желание защищать близких людей. Именно поэтому он снова втягивает Пелин в свои интриги и поручает ей приблизиться к Берак, чтобы заманить ее в большую ловушку. Сначала Пелин не до конца понимает, насколько опасен этот план. Но из-за давления со стороны Ниджата и обещанных им выгод она соглашается участвовать в этой игре. Однако все идет не так, как рассчитывал Неджат. Серхат начинает все внимательнее анализировать действия своего врага. Понимая, что Берак может оказаться в серьезной опасности, он разрабатывает собственную стратегию, чтобы защитить ее. И как раз в тот момент, когда кажется, что на этот раз победа будет за Ниджатом, неожиданное вмешательство Серхата снова спасает Берак. Но это лишь еще сильнее разжигает ярость Ниджата. Теперь для него это уже не просто месть. Его ненависть превращается в настоящую одержимость. Он начинает готовить еще более мрачный и жестокий план, чтобы нанести Серхату самый болезненный удар в его жизни. Тем временем в особняке тоже начинают происходить серьезные перемены. Тюлай узнает, что Бера когда-то ранила Тибета ножом, но решает пока держать эту информацию в тайне. Она понимает, что этот секрет может стать мощным оружием, если использовать его в нужный момент. Для Тюлай эта тайна превращается в настоящий козырь. Она уверена, что с помощью этой информации сможет поставить в трудное положение не только Беру, но и многих других. Поэтому она терпеливо ждет подходящего момента для своего первого шага. Пока Тюлай строит свои планы, Берак начинает все сильнее ощущать, как тени прошлого снова приближаются к ней. Она чувствует тревогу, но пока даже не подозревает, что правда находится совсем рядом. С другой стороны, в жизни Азры начинается сложный и необратимый период. Узнав о своей беременности, она чувствует, что снова оказывается в ловушке мира Джихана. Это приводит ее к глубокому отчаянию, и она начинает бороться с тяжелыми и опасными мыслями, пытаясь найти выход и вернуть себе свободу. Решение, которое Азра примет относительно своего ребенка, может кардинально изменить не только ее собственную судьбу, но и судьбу Джихана. Сам Джихан, смирившись с тем, что станет отцом, начинает вести себя все более жестко и властно. Он пытается полностью контролировать ситуацию и не допустить, чтобы Азра ушла из его жизни. Такое поведение еще сильнее усиливает страх Азры и одновременно снова пробуждает гнев Эбру.